Let's begin now. Вы на канале Кругосветка с Третьяковой. Добро пожаловать! Это путешествие по Шри-Ланке. Сегодня в выпуске здесь выращивают чай для английской королевы. Покажу вам самую лучшую чайную плантацию в мире. Я забралась в самый высокогорный центральный район Шри-Ланки и расскажу вам, из какого цейлонского чая приготовить эликсир долголетия. Выбраться отсюда непросто. Что самое прикольное, я-то пью кофе в основном. Узнаем все тонкости правильного чаепития. Without milk and sugar is better. Туристов здесь еще не было. Я не верю своим глазам. Мой супер-эксклюзив – высокогорная деревушка, где живут сборщицы чая. В центральную высокогорную провинцию Нувара-Элия я и моя подруга Марина приехали накануне, разместились в отеле и ранним утром готовы к новым эмоциям и впечатлениям. Едем на чайную плантацию. Хватит кататься на такси по Шри-Ланке, пришло время оценить общественный транспорт. До плантации поедем на автобусе. Станция в самом центре Нувара-Элии. Мы находимся на станции. Сейчас будем искать автобус, который может нас довести до 47-й плантации. Канди. Там Канди. У них вверху написаны названия городов. Вот Канди. Да, Канди. Thank you. Hello. Hello. А куда ты идешь так далеко? Нас же укачает. Что, мы готовы к аттракциону невиданному? Шри-ланкийский автобус. Автобус пока не полный, но мы еще не отъезжаем. Может быть, сейчас еще народ подбежит. О, отъезжаем. В автобусе, как в российских электричках, продают снеки на любой вкус, лотерейные билеты, напитки. В общем, продавец, я так понимаю, на ходу уже выскочил. В автобусе есть кондуктор, ходит, пробивает билетики, у него даже аппарат имеется, и сейчас, я так понимаю, нас тоже обилетят. А еще не расплатились за проезд, у меня вот есть вот такие денежки, смотрите, красивые. Дорога до плантации – извилистый серпантин. Собственно, чай в этом регионе Цейлона выращивают повсюду, но зеленые кустарники у дороги не идут ни в какое сравнение с теми, что будут дальше, высоко в горах. Если вы хотите полюбоваться видами из окна, доезжая до чайной плантации, то автобус не вариант, потому что здесь все-таки очень такие грязные окна, ну и на железных всяких элементах. Ближайшая к городу Нувара-Элия плантация находится всего в 3,5 километрах езды. Мы отправились дальше. Добрались мы до крупнейшей на Шри-Ланке чайной фабрики и плантации. В общем, здесь как голливудские холмы на Шри-Ланке. Названия всех фабрик написаны огромными буквами и видно их издалека. Вот они, бескрайние зеленые холмы. Согласитесь, только ради этого зрелища стоит лететь на Шри-Ланку. Чайные плантации появились благодаря Британской империи. Хотя сначала английские колонизаторы пробовали выращивать здесь кофе, но быстро поняли, что условия больше подходят для чая. В далеком 1824 году завезли кусты из Китая. Позже появились сорта из Индии. Что мы терпим? Какие муки! Раздираем руки и ноги в кровь, чтобы показать вам лучшие кадры. Ой, мам дорогая, выбраться отсюда непросто. Что самое прикольное, я-то пью кофе в основном, крайне редко чай. О, мама. Фу. Yes. Отцом цейлонского чая называют шотландца Джеймса Тейлора. Он превратил почти 80 гектаров земли в плантации, начал промышленное производство и экспорт чая. У Цейлона, помимо слонов, появился еще один символ.
Сегодня цейлонский чай любят и на Западе, и на Востоке. Даже китайцы закупают его здесь килограммами. На плантации едут туристы из разных стран. Собрались арабские женщины, много женщин и много детей. Мужчин пока не вижу, видимо, он у них один, единственный где-то их супруг. Друзья, мне нужна ваша поддержка. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Чайный сомелье. Что пить на завтрак, а что после полудня. Узнаем все тонкости правильного чаепития. Put into the water, leave it 7 minutes. After that you can add it. Ручная работа. Как собирают самый дорогой чай на планете. Сборщицы чая, видимо, там в самый зной отдыхают. Посмотрите, это старейшая фабрика Цейлона. Она открыта в 1841 году капитаном Уильямом Маквудсом. Не так давно производство посетил наследник британского престола принц Чарльз. А теперь и мы прогуливаемся по этажам чайной фабрики. Ой, аромат тут волшебный. Чай здесь производится как и 100 лет назад. Его собирают и сортируют вручную, сушат на огне. Green tea, black tea, white tea. This all comes from the same plant but processed different. Per day we pick here 10,000 kilos of tea. And after plucking, we put one of these turf machine. Вы когда-нибудь видели чай вот такого размера, чайный листочек? Ай, аромат потрясающий. Ну что, пойдем смотреть второй этап производства. С самого верхнего этажа чайные листья спускают вниз. Посмотрим, что там. These are rolling machine. Here we can put 250 kilos of wither leaves. It's 20 minutes crushing, rolling. After that, chopping machine. After chopping, it comes like this way. This is separate, like a sieving, smaller particle and the bigger particle. Следующий этап – ферментация, процесс окисления и брожения. На этой стадии зеленые листья становятся коричневыми. There, change the color, flavor, aroma also. After that, we immediately send to the dryer. That is for black tea. Именно во время процесса сушки листья становятся черными, рождается черный чай. This is green tea without fermentation. This is the silver tea. The white tea only from the bud, the tips, tiny leaves. Белый чай вводит шлаки и токсины, замедляет процесс старения, очищает кровь. В общем, очень и очень полезен. На Цейлоне его называют эликсиром долголетия. Интересно, если пить его каждый день, сколько лет проживешь? Drink this tea every day. How many years? Not like that. This is like a medicine purpose, but Все эти земли принадлежат государству. Оно сдает их в аренду на длительный срок крупным производителям чая. Здесь можно вот так просто ходить, бродить. Можно полный рюкзачок чая набрать. Никто вам этого не воспрещает делать. Ну, правда, дома нет производства из этой зеленой листвы. Я не знаю, как чай делать. Девушка, можете показать, что у вас в рюкзаке? Чай набрали? Я представляла чайную плантацию как такую закрытую территорию, огромную фабрику и поля, где выращивают чай. Но это не так. Вот на этой чайной плантации находятся, например, жилые дома и школа. Здесь же учатся дети. Здесь кипит жизнь. Дети, которые здесь бегают по дорожкам, по плантации, по серпантину, бегут навстречу каждому туристу с криками «Хай-мани!». Где еще вас будут называть «Хай-мани»? На горной реке, которая протекает через территорию плантации, трудятся мужчины. Они моют и упаковывают овощи. На зеленых склонах выращивают морковь, капусту, лук-порей и затем продают во все регионы Шри-Ланки.
Овощей, видимо, много. Процесс продолжался весь день. Сейчас мы находимся на высоте 1885, по-моему, метров над уровнем моря. Идем насквозь через чайные плантации и сейчас попробуем найти женщин, которые этот чай собирают. Решили сократить дистанцию и пройти через дорожки древние, тут через плантации протоптанные. Мы подходим к самой вершине горы. Как раз здесь сейчас женщины собирают чай. Это очень тяжелый труд. Вся жизнь проходит под палящим солнцем. Через несколько лет начинают болеть суставы. Руки, как правило, у них опухшие, со всевозможными болезнями, артритами. Чайные листочки собирают только женщины, так уж повелось. Раньше считалось, что женские пальчики срывают нежные листочки, не повреждая их. За день тяжелого труда на плантации женщина получает всего от 400 до 600 ланкийских рупий. Это не больше $5. Посмотрите, как растут и созревают чайные листочки. Это самый лучший в мире высокогорный цейлонский чай. Больше всего ценятся вот эти верхушки, когда из 4 или 3 листьев один еще свернут в трубочку, не раскрыт. Как раз из таких листочков производят самые дорогие элитные сорта чая – белый, серебряный, золотой. Открытие дня за холмами и зелеными склонами нашла высокогорную ланкийскую деревушку. Светка за работкой. И, наконец, вот она, заслуженная чашка цейлонского чая. Я думаю, что сегодня я километров 10 по склонам горы туда-обратно уже намотала. Жалко, что у меня нет шагомера с собой. Площадь этой плантации 11 гектаров. За каждым поворотом новые захватывающие дух виды. Я не могла остановиться. Страсть к путешествиям вела по серпантину и узким тропинкам через заросли чайных кустарников. О, Господи, сейчас чуть не упала. Здесь такая глинистая почва идет, терракотовая глина. Посмотрите, там сделан такой навесик. Сборщицы чая, видимо, там в самый зной отдыхают. До чего простая конструкция, несколько палок и пальмовые ветки сверху. А какое спасение в палящую жару. Последний виток серпантина у самой вершины горы. И вот она, награда для отчаянного путешественника. Я забралась в деревеньку, где живут сборщики чая, самые бедные люди на острове. В этих семьях женщины собирают чай. Вон, смотрите, на них такие корзины к ним прицеплены. Женщины на жаре целый день собирают чай, мужчины работают водителями тук-туков, а дети ходят в школу и бегают по дорогам. А на этих огородах уже не чай, а, видимо, какие-то овощи выращиваются. А народ работает практически не отходя от дома. Чайные кусты растут вокруг всей деревеньки. В общем, это самая высокогорная деревня, которая только может быть на Шри-Ланке. Выше только небо. Я не верю своим глазам. Я нашла католическую церковь, христианскую. Честно говоря, меньше всего ожидала, что на самой-самой вершине горы, куда точно никакие туристы не доходят, живут христиане, а не индуисты или буддисты. Удивительно. Оказывается, сборщики чая
христиане, во всяком случае, кто-то из них. Церковь казалась лютеранской, но христианской. Теперь я прошла почти через всю деревню. И вот передо мной сейчас огромный, уже индуистский храм. This temple. What is the name of this temple? Muthumariyamman temple of Labukal Buddhism. Muthumariyamman. Amman. Amman. Мутмариаман. அழகா சொல்றாரே. Ага. Мудху означает жемчужина, мари – дождь, аман – мать. Сельский храм посвящен богине дождя и плодородия. Вниз, назад к фабрике я отправилась уже по другой дороге и не ошиблась. Я нашла вот такую избушку, и она выполнена полностью из натуральных материалов. Вот это саманный камень. Это глина. Это дерево. И наверху пальмовые листья высохшие. Это такой, знаете, бонус для тех, кто забрался на самую-самую вершину горы. На фабрику я вернулась как раз к 5 часам дня, время традиционного английского 5 o'clock tea. Так, чаечек пошел, хорошо. Оказывается, существует всего 5 сортов черного чая. Внимание, Ануша объяснит, как правильно выбирать чай. This is BOPF, broken orange pekoe ferries. Broken is breaking the leaves, orange is a color, so this is very strong. You can drink with milk and sugar. This is like English afternoon tea. Надпись Orange Pekoe на упаковке означает, что этот чай изготовлен из самых верхних нежных листочков. Он ценится особенно высоко. Есть возможность попробовать цейлонский чай. Очень тонкий аромат насыщенный. Так очень легкий такой вкус. Обалдеть. Любители чая, завидуйте. В следующем выпуске доберемся до юго-западного побережья Шри-Ланки. Будут уроки серфинга и огромные черепахи. Оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!